Давай. Okay. У нас був кооператив Росінка настояще. В прошлом році в Києві було більше овощей і фруктів, тому що закупаєш не коперативи. Винуті не будеш продавати свою продукцію, щоб вона не пропала. Це не падали. В цьому році їх нема, так що нема ні овощей, ні фруктів, нічого. А в нас залишилася така копійка. Ми все це діло закупляли, потім хто у кого що вдома. Оце, наприклад, Федорович останок. Там місто, ну, значить, ну там в общем, що вдома було, все тягли сюди. Де що списане, в основному шукав, де Вроді би я якось більш сознательно всю жизнь проработав. І все. Ну, все одно сам по собі дивлюся, що не вміємо робити так, як, щоб якась організація труда, самі собі щось здали, а звикли, просто а топіли чи є. Чи я навіть не представляю, як сказати. Нема в нас такого, щоб. Ну так стики году дучи. Это фатка, ще, что-то. Стирки году. Чего ты боишься? Вот действительно, что у нас страх вечно то за квартиру, то страх за зарплату, страх за тринадцатую зарплату. Мы всегда чего-то боимся, какой-то очереди. Я почему говорю? Хочу быть богатым, что для того, чтобы быть меценатом. Ну не знаю, получится или не получится. Это мое, так сказать, последнее, что я думаю. Может, что уже столько несправедливости побачил в жизни, что уже дальше некуда. Вот только единственное, что вот здесь это мое. И здесь я буду, так сказать, отсюда пойдет дальнейшая жизнь моих детей и так далее. Я так думаю. Ну, кто ее знает, как здоровье позволит. Это будет э, раскулачивание гадов. Да? <laughs> вот мы уже так, в принципе, если разобраться, то мы во времена Непа, уже после Непа, нас бы расстреляли. Сразу всех вот тут за всю нашу инициативу нас бы расстреляли. Так же получается? Так что нам останется только что ждать. Да. Не знаю, как наше правительство, как наши, все-таки сдадут позиции. Если дадут частнику, значит будет дело. Они а дадут, не будет дела. Да, пока а землю я... не отдадут. Землю надо отдать. Люди. Отдать и фабрики, заводы, станки, все для... Они дадут, значит, все это. Это бесполезно все. Я просто боюсь, что будет гражданская война. Я это об этом тоже думаю. И она, наверное, будет, что-то что будет, Но что так дальше жить нельзя. <музык> that's the sort of зима. Хату Володька так і не збудував. Не поставив хату і я. Бо з чого ж її зводити, як дошки й на гроб ніде нема. Але нічого, якось перезимуємо. А там може дасть Бог і на нашу землю прийде весна. on it right. Сколько лет я иду, но не сделал и шаг. Боже, сколько дней я ищу то, что вечно за мной. Сколько лет я жую вместо хлеба, сырую любовь. Сколько жизни весок мне плюет в вороненном стволе. Duchniki porwany rod, skąd kara? if you can yourself. if you came yourself <laughs> I okay. can't.